что-то увидел. Показалось, говорит, кабан или медведь, или куча говна. На гельке. Вот и все. Вот и кончился блатной. Нет, Поджигалка. И погода золотая осень. Кстати, веники от Провеник, Санкт-Петербург. Попытка номер 2. Дрова полежали уже на улочке и не очень-то хотят гореть. Ну вот и второй. Племянника принести полежать. Вот, пожалуйста. Здравствуйте. Да, здравствуйте. 7 октября, а остатки После бани. после бани строечки, тоненькие, щепочки Ровные. лежали на улице, но еще не совсем влажно. Прожигали, конечно, но... Да, сейчас положили камни в печку. Вот так вот уложили. Пока так. Леха с колхозик ящик, который будет запаривать веники. Естественно, ППШ стоит, дымоход ТИС, печь костер 16-я. 16-я, да, Лех? Да, 16, но написано 16. Печка протапливалась пару раз немножко, да, обжигали? Да. И вот, видишь, блатной какой. На горелке, на газовой. Нет, чтобы спичечкой зажечь. С берестой. Нет, надо газовой горелку. Береста-то там присутствует. Конечно, конечно, все на улице лежит. Нет, что принести вчера, чтобы подсохло все. Ну ладно, скоро будет обзорчик на эту баньку. Так-то не Вот и все. Вот и кончился твой блатной. Ну вот и все. Короче он тебе церетели. Ну, заодно и посмотрим, как и что это такое. Печь, костер. Ребята ставят в бане именно вот эти печи. Да, что-то как-то. Пока вот так. Ну вот, был закрытый шибер. Всеми наш любимый шибер, который открылся и пошло вот такое горение активное, горение. Пили вот 10 минут 4-го. Такими дровами будем топить, отходами. Сейчас по-быстренькому посмотрим, прожгем. Обожглась, не обожглась. Как первый порог, как заработает ППШ, ТИСовская. Поставим, посмотрим. Ну, пока вот, да, пока так. Ну да, веник сеем. Заправочка небольшая. Эксперименты, все пока эксперименты. ППШ. ППШ без заправки. Так, открыть надо. Сказали, не будет действовать. Вот так. Вот так. Что если в ящик? Краны установлены. Не, так вверх. Шаловливыми руками Алексея. Шибер в таком положении открытый. Ящичек. Ящик я уже вчера на снял. скорую руку. Кстати, веники от Провеник, Санкт-Петербург, на Мурманском шоссе, около Мегадыбенко. У них там отдельчик, если что, обращайтесь по промокоду «Директор бани». Будет какая-то скидочка там по какой-то таблице. Ну, а здесь уже у нас все вот так. Ну, сейчас попьем чайку, сходим пока, посмотрим, что чему. И потом, наверное, обзорчик уже допилим. Небольшой. Да, кстати, вот она. Димасто. Вот такие полочки здесь. Ну, это все само, разумеется, естественно, домашняя банька. Сделана по-домашнему. Этот свет верхний отключается. Можно оставить один нижний свет. Такое окошечко у нас открывающееся. О, ветерочек, ветерочек. Вот это вентиляция. Вот это я поняла. Вот так, немножко тянуться, чуть-чуть. Вот такие вот потолочки высокие.
Попытка номер 2. Дрова полежали уже на улочке и не очень-то хотят гореть, как горели при первых портовках. Вот он, прогресс человеческий. Даже газ не хочет гореть. Да, газ, Не то, что дрова. Газ замерзший просто. Как обычно, никакого плана. Как говорит наша очень хорошая знакомая банная, все через кочергу. Я сегодня такой немножко сумбур с кочергой. Вот, кстати, надо еще мне кочергу купить с этим. Ну ничего. Алексей пристреляется, дрова он уже защелкает. Посмотрим, что дальше будет. Ну вот, с открытой дверкой дым не идет, не выкидывает. Дымоход справляется. Вот я открою окошечко. Дополнительный приток мы сделаем. Весело затрещали дровишки. Или это попукивает Алексей? Да, И да. вот Пошло. весело стало. Ну все, Лех, раздевайся, пошли париться. Да. Там вообще ладно, даже не раздевайся, пошли париться. Да, ну там еще 5 минут прощелкали, вот уже на мелких. И вот такой звук уже пошел. Уже горячий. Пар пока нету выхода. Да еще рано. Выхода Ну, пара пять нету, есть. но... Или это нагревается камни, или это он уже шумит, Нет, он шумит. да? Он. Как чайник. Ну все. Сейчас пойдет. Вот здесь уже тепленько. Принеси этот. Термометр? Да, поставим, давай. Забыли, блин, самое основное. Ну, мы не собирались, в принципе, но ладно, пошло так пошло. Так, прошло 10 минут, забыл подснять я термометр, гигрометр. Вроде как откалибровано, не знаю, был на веранде где-то лежал, принесли, положили. Посмотрим на него. Пока дверь не закрываем, да, Лех? Или закроем? Или все уже? Будем по чеснухе тут все. Смотри, как ты считаешь нужным? Ты же Ну давай просто- закроем дверь. Давай закроем, пусть. Ну вроде потише, да, стал плавно все. Ну, я говорю, пока он Да. начнет, он сейчас... Вот так успокаивается, наверное, выходит. Мне кажется, закипит и Да, начнет. уже. Есть маленько? Еще нет. Нет, пока Рано нету. еще. Пока ничего нету. Ну как-то рано еще, сейчас он. Но уже горячий. Ну вот он сейчас. Все, вода уже начнет- горячий. Вода начнет кипеть, и он начнет испарять. Да. Интересно. Да, здесь. Ну так вроде особо пока не фонит от дымохода от этого. Так, пока спокойно держит. Я думал, сильнее будет. Ну пока так, ладно, смотрим дальше, что тут. Уже, в принципе, сейчас можно. Пшик, пшик. Ну, не будем. Пока не будем, да. Ящик. Эй! Леха. Вот кулибин, да вот тут прошло еще чуть-чуть минуток. Лех кричит уже. Звук прекратился. Не слышно вообще Ну, ничего, да? практически чуть-чуть. Ну, там как бы чуть-чуть. И все, и уже пошел пар уже. Рука уже. Да. Ага. Подождем что-нибудь? Да еще рано, мне кажется. Ладно. Ну и тут температуру дверь закрыли, он сразу пошло вверх. Да, с Алексеем, я думаю, ты будешь доволен этой баней. Для тебя она будет хорошо. На улице солнышко. Да. Видишь, я пришел, и все, и погода наладилась. Ну все. Сейчас пьем чаек и идем париться. Все готово. Еще проверить ящик, как будет работать. И сколько? А надо было померить, Лех, сколько воды долил, насколько хватит. Уже пошла жара, время все прошло 35 минут, как мы растопили. Пробуем ящик. Чудо. Чудо-ящик. Чудо. Как назовем ящик, Лех? Надо тебе Так он патент. называется, у них фитоящик. так Почему у них? Это же у тебя, это ты сделал. Оп. Перекрывает кран. Ну, то есть На, открываю, на ватерпасе конденсат проступил. Вот такой сейчас то уровень. есть я открыл и туда, и сюда. Да, сейчас кран открытый на ящик и положений. на выход пара. Слушай, ну все, уже такой пляжный режимчик уже готов.
Веник, правда, лежал на веранде, не пересушенный такой вот штукатурный. Ну, попробуем. Я завтра принесу сухой-сухой, у меня дома лежит. Просто эксперимент. Да, это просто экспериментируем, смотрим, да, что тут получится. Вода залита родниковая исключительно, Ой-ой-ой. чтобы не было накипи у меня в этом ППШ. Ты ковшик-то принеси, может, плюхнешь уже там. Да, в печке заложен малиновый кварцит. Тут немножко камень, который я Леша посоветовал. Кстати, малиновый кварцит можно было не покупать, а просто набрать его здесь в достатке, потому что это почти Карелия, северо-восток Ленинградской области. Так что с камнем проблем таким нету. И на самый низ заложены чугунные шишки. И Алексей разорился по полной. Приобрел, посмотрим, как... это как бы полузакрытая каменка, скажем. Да, полузакрытая каменка. Печь костер, еще раз напоминаю, 16-й. Ну, судя по ощущениям, она здесь с запасом хорошим. Тут можно баню прогреть будет все. И плюс еще на дом вывести. Да, только что у нас сырые дрова, очень сырые, и осина с березой. На завтра мы положим в тарелку, немножко подсушим. Ну, я думаю, они справятся и так. Уже можно развиваться и париться, все, уходим. А это шум, да, сейчас появился? Ну да. Ну, она Это кипит. шум в связи с чем? Так это. А не было вот. Ну, он как-то, видать, такой вот промежуток времени раз. Да, была вообще тишина. Я вот снимал, кстати. А сейчас опять появился шум. Слушай, почему-то, вот смотри, отпотело, да? Было? Да. А было так только что. Ну, хотя здесь уровень не упал. Здесь все четко. Можно, конечно, долить маленько воды попробовать. Видишь, ее как будто давануло наоборот отсюда. А ты кран открыл? Еще на дополнительно на подачу. У тебя был в одну сторону открыто, а сейчас пошло на две. Поэтому, видишь, сразу просадка какая-то она получилась, нет? Поэтому доливай воды. На всякий случай доливай. Мы попили чаев, кофеев. Экспериментируем дальше. Ведь мягенько принести полежать. Вот, пожалуйста. Сейчас. Я Лёхе говорю, сейчас продают всякие матрасики, одеяльца, сены, подушечки. Вот, говорю, сделаешь для себя удобно, потом приобретешь, как это Здесь сделать там. будем. Со старого подматрасника может делать. Леха тут гнездо себе делал. Ладно. Ты смотри, вообще уровень, ну как. Вот и перестала, смотри, шипеть. Ну, почти что перестала, да, как-то она? Так и почему-то и тут-то все открыто. Ну, Ага, работает. ага. Давай. Ну, воды ушло, смотри, сколько много. Слушай, может быть, она, получается, на ящик столько забирать стала? С ящика активно, смотри, испаряется как. Там же много и не надо. При таком активном оно запарится за 5 минут, и веник будет готов. Достань веник-то, посмотрим. Ну, он чуть-чуть влажный, но еще не такой. Еще Ну пусть. да, еще. Не, видишь, странно. Вот раз оно как-то шипело и шло активно. То ли сейчас дрова уже меньше горят. А сейчас он не шипит, и видишь, отсюда пар уже не идет. Все. Да. Можно, конечно, попробовать. Вот Перекрой на нижнюю, если не. У тебя же есть, может? Ага. Так не, это понятно, надо будет потом что-то думать, но пока. А ручка прорезиненная, да? Да. Не, ну Запах. аккуратненько. Она не пахнет, ну-ка понюхай, ты у тебя. Да сильно нет. Ну, Ну, это же ну- термо, она специально это А. рассчитана, наверное. Ясно, посмотрим, ладно. Но нет, так эту резинку снять недолго. Лучше бы снять, конечно, ее. Чтобы она, не дай бог, ничего это. Перчаточки одень, да и сними. Да, прошел час, у нас открыта форточка, открыли Димасту, все нараспашку, потому что еще печка еще. Да, кстати, по печке будет один нюансик, мы подснимем, покажем, да, вот интересная вещь такая. возник. Да, будет вопрос. Ну, что Краны наверху, открыты сейчас в положение, Только низ, вот, ну, только... только на ящик, да? Да. Блин, мы не засекли время, сколько положили, ну буквально сколько, Лех? Там, посмотри. 15, наверное. 20, 15. Ну вот веник, честно говоря, я бы уже снимал, потому что он уже готов. Вот его сейчас чуть-чуть сполоснуть водичкой и все. Веник готов, веником зашли пах. Ну ладно, пусть лежит, нам его не жалко, посмотрим, что с ним. Да, температура уже 40. Все, полки нагрелись, стенки нагрелись, и окошко открыто.
Здесь вроде запаха... Вот Ну, такого уходит, сильного не было, да. уходит. Сейчас попробуем подкинуть в пушку. Давай еще. Черпачок такой, черпачок. Правильно, черпачок. Как раз, да, не, ну для этого очень удобно. Ну да, почему нет? Еще? Ну, давай. Здесь под камнями такая полузакрытая каменка, и там положено 6. 4 шишки чугунных 4, да? по 1,5 килограмма. 4 по 1,5, да. Ну и сверху камушки по той маленькой Ну положено. она отсюда идет, не отсюда. Ну, кипит. Нет, взрыва такого нет, кипит. Должно быть пах. Да. Ну, будет еще на... Посмотрим. На камне рано, давай просто так. Ну, плюхни, да, чё, почему нет? Почему? Все, эти Да, камни верхние, они работают. верхние готовые камни, давай. Не все? Да, все. Ну, которые около трубы, они уже, да, все, дают порог. Ну, сейчас, если бы окошко не было открыто, мы бы сейчас уже тут подубежали бы отсюда. Я мокрый весь нахер. Че, вода пусть стоит Пускай, да. Такая вот, ну, пока все так, да. сюда. Не надо ничего, пускай положи просто на это, и все. Неудобно. ничего. Не важно, Серый, ведь не суть в этом. А суть в том, что есть чем-то, и хорошо. Да, да, Тем поваришь. более это Поварешечка. не то, что подарок, но шло все в комплекте с баней. А, то есть это шло Ну да, вместе с все баней? привезли, да. Ну все, да, Что-то я шикарно, заказывал, сейчас уже точно вам не скажу, что платил, что не Скажешь, платил. я потом попытаюсь, что там. Да. Ну вот интересно, как проходник у них там сделан. Посмотреть бы. Ну ладно. Ну я думаю, что у них Ну это сэндвич. ставили идет. 10 лет строят. Ну, кстати, почему? Спросим у Геннадьевича, если там вопросы есть какие-то. Это же их. Тут все их, да. Да, все тисовское поставили, ребят. И вообще это бани, ну я не рекламирую их, ничего, просто ребята посмотрели на как устроен ППШ, вот Алексей заказал, и опять Изотов звонит нам. И они посмотрели, пощупали и перешли на дымоходы на тисовские все. И горения нету, что? Так надо тогда погоди. Надо, во-первых, закрыть на низ. Да, на одну, на верхнюю перекрышечку, да. Чтоб Давай, вверх давай. шло. Замучаемся ждать, мне кажется, ничего тут не сделаем. Конечно, потому что я же тебе говорил, давай сухих дров, потому что дрова сырые и... А как вдруг печка улетит? Полторы минуты не загорелось. Пробная протопка растянулась уже на 3 часа. Люди услышали, что мы тут собираемся даже попариться. Тут очередь уже образовалась, едут прямо с Питера. У меня еще такой вот производителю печек вопросик. Вот закрыта дверка, она вот ходит маленько. Ну, надо же до чего-то докопаться. Вот такой вот люфт. И к производителям бань, ребята, которые устанавливали печки, у нас с Лехой вопрос такой. Видите там ноги? Ножки Алексея, который подкидывает сейчас. Печь стоит на подиуме в кирпич. Соответственно, подтопочный лист. Вот подтопочный лист. Вот он пошел дальше здесь под печку. И вот мы в парилку просовываем руку. Вот такое расстояние. Кстати, здесь не горячо, тепленько. 4-й час уже печка топится. Слышите, да? Леха подкинул. И здесь вот лист минерита. Здесь раз, вот лист минерита 2. А здесь просто я в парилку вот так. Вот, тоже минерит лежит под печкой. Тепло. Вот там, если вы видите. Так, вот там притол под печкой. И почему вот оставили вот еще такую щель. Это прямо комната отдыха. Вот мы топим. Вот он. Вот он портал. И вот она вот такая. Просто вот такое отверстие прямо в парной. Мы сейчас не будем ничем закрывать, просто попробуем, как оно так. Потому что печка для этой парной с запасом.
нисколько не переживаю. Теплышко подзакоптилось. Топим откровенно. А сейчас уже вот такими сырыми дровами. И осина. Просто вот сырые, вот они сырая. Ну, вперемешку с отходами. Вот ребята оставили. А с такими отходами. Поэтому все нормально. Нам больше и не надо. Но вот по этому отверстию, конечно, вопросы. Интересно было бы. Можно в комментариях написать, что и зачем. Для чего вот так вот делать. Алексей задавал ребятам, которые ставят. Ставили все, здесь делали. Ну, что-то как-то внятно никто. Мы, говорит, так делаем. Вот. Вот такого размера, да. Вот такого. Вот она у меня рука туда ушла. Ну вот, на 4 пальца. А пальцы как ставить? Вертикально или горизонтально? Если даже вертикально, то у жмича толще будут. И здесь вот так. Вот такая вот сюда все пролазит. Перед вами Юрик после парилочки только. Юра, знаешь, в конце у нас было, когда я тебя уже посадил? Ну ты даешь. Кто же его посадит? Он же памятник. 60 на 60 по вот этому прибору, который в парилке лежит. Начинали было 50 с чем-то на, по-моему, на 45. Ну, говорю. Ой, мои ощущения, конечно, первый раз. Ты дождался? Да, очень долго. Экспромтом Всё сегодня хотел вообще, да? Попробовать всегда. Так вроде все хорошо, все супер. Что еще, какие ощущения? Ну, это домашняя банька, чисто заточена под Не дом. профессионально. Да. Домашняя, да. Ну, И для то домашней даже бани, домашней я тоже. скажу, слишком шикарно. Ну, Алексей маленько уже поначитался, попробовал, по всех доставал. Ну и, наверное, он все-таки получит то, что он и хотел, для чего, в принципе, это и все задумывалось. Все Вот удовольствие от этого бани. Да. Все будут получать. А он еще и курит, сволочь. Да. Печка с запасом. Ну, ППШ все-таки спасает, да, Лех? Она не дает в суховоздушку свалиться. Все-таки печку, Я думаю, тоже может печку, если бывает. на сухих дровах на активном горении, она пойдет все-таки в перетоп. Тут надо. Но мы этого делать не будем. Нам хватает и так. Ну а что еще? Я не знаю, что еще. С легким Все паром. отлично, все хорошо. С легким да. паром, Спасибо. да. Лехе У спасибо. нас есть такой друг. Лехе Да, спасибо. Друг Лехе есть такой, спасибо. который сегодня... У кажд- Как удачно вообще В любой получилось, так компании есть такой Ну, друг. Удачно вообще совпало. Так и приехал и Серега, и мы приехали с Питера. Ну вы болтуны, оказывается. Всё, Надо да. все это компактненько говорить. Всё, Все, пока. ладно, да. Пойдем дальше. Всем спасибо, пока. Наконец-то Алексей созрел. Через 4,5 часа после... Не, маленько, потом завтра намою, конечно, но так обтереть, чтобы подушевнее было, дрова было видно. А мне не разрешал. Ну правильно, сам Нет, хозяин. сейчас стекло уже холодное, серое. И вот на этой позитивной ноте мы, наверное, запишем чё, финал. начнём обзор. Ребят, сколько времени? Скажите, пожалуйста, потому что у меня сейчас не работает. Время 22:12 у нас сейчас. А кто? Во сколько Ой. Во сколько вы пришли? Пол-8. Ну смотри, вода вся ушла серая. Моечки. Вот эти, скажем так, трапики, они поднимаются. Это расходники. Свое время они отслужат и просто-напросто их заменят. Ребята не стали делать стационарные полы. И правильно, потому что вода свое дело сделает при любых условиях. А так, вот он поднял. Вот, в любом случае он их поднимает и к стенке. Когда уйдем, да. Да, к стенке прислонил. Завтра это Даже всё вот ему высохнет. сегодня лень убирать, он все оставит, завтра придет, дом рядом буквально в 2 шагах, придет, все будет сухо. Я вот стараюсь окошко открывать, там он все время закрывает. И поэтому... Не, я боюсь, что дверь... Это вещь вверху, которая висит, Алексей продемонстрирую еще раз, Ласта. обливаста. О, Как ее только смотрите. не называли, но все равно ВВДшникам привет, ребята. Это, я думаю, что первые были вы, поэтому как ни крутите, как ни называйте. Честь и хвала. Алексей поставил туда. Что ты поставил? Ну вот такой типа смеситель. Не все хотят мыться. Обливаться холодной водой. Вода со скважины, там градусов 7 максимум. А, например, если придут дети, еще кто-то, то есть не все хотят. Я вот придумал такой вот смеситель, горячий и холодный. По крайней мере, любую температуру можно туда воды вплоть до 60 градусов. Ну, 60 это, конечно, уже
пипец, ну, градусов 10-15 набрать. Ну, мне кажется, это более комфортно для детей, чем нежели там. Все равно скажу по секрету, мы как-то опять у нас все через кочергу и Да, галопом. Мы не планировали сегодня все это производить, но Леша доволен как слон. Это хорошо. Вот тут вот у Очень доволен нас. как слон, потому что ну, реально для домашней баньки это все очень шикарно, очень шикарно. Парная. Фу-ху-ху. Ну, тут Сергей, конечно, поработал вениками. Ну, мы не только Сергей веники, вот мы специально ничего не убирали большое, так, чуть-чуть маленько. Да, не Начали мы с 7:30, да? Начали мы с 7:30 париться, а сейчас время уже 11 час. 22:15. Да, вот мы только закончили, выдохнули. Ну, мы не спеша, спокойно, размеренно. Я тем более ребят маленько поучил, показал. 6 парений тоже. Попробовали, да, 6 было парений, печку попробовали, как, что. Особо мы не игрались с вентиляцией, особо мы не игрались с режимами и с протопкой, потому что, ну, Чтобы завтра проветрилось. но работали мы примерно вот в таком режиме. Я не знаю, как показывает правильно или нет вот этот гигрометр, тахометр. Гигрометр. Мне кажется, по температуре вопросов нету, я ему верю. А по влажности, честно говоря, вопросы, потому что 55-60 влажности я бы, наверное, здесь умер. Поскольку я живой. 45. Нет, было когда. Помнишь? Не, ну может, надо еще, там же он из завода прямо пишет производители, что его надо настраивать, Во всяком случае, калибровать. Я да. пробовал, ну... Во всяком случае, пив на Ферингере. ППШ. Да, а здесь стоит Трёхпроходной здесь стоит кран. ППШ. ППШ вытаскивает баню, вот именно что баню делает. Если бы его не было, здесь, я думаю, было бы ближе к сауне, да, Лех? Да, мы бы сдохли. тут, Ну, наверное. нет, мы бы не сдохли, но, Не, ну во-первых, выжили бы, но в плане м, соотношения влажности... по поводу, ну, это понятно, да. Всё, Ящичек ребята, да, отработал, ящик. наш супер ящик тоже отработал сегодня. Говорите, неплохо. пишите в комментариях, что за веник. Вот он пролежал. А вот это листья черная смородина. У меня Вот дома там, лежит. видите, трубочка выведена у меня. Ну, это так, все, честно сказать, собрано на скорую руку, потому что очень хотелось испытать новую баню. Он Конечно, работает. Он работает. Он Вот работает, видишь, да. Главное, я всегда говорю, чтобы был функционал. Не красота, может быть, где-то. Да, тут саморезики кривые, ну, что Это делать. не обращаю внимания. Да, мы на это как бы... Главное, функционал. Он выполняет на 100% свою функцию. По поводу... Баня топилась Да до хрена. с 3 часов. С 3 часов. 9 часов, грубо говоря, если вот так взять. Ну да. Под печкой критичного нагрева нет. Рука держит, все нормально. Все хорошо. Это минерит лежит. Подиум с кирпичи, да, примерно? Да, Там там кирпичики. кирпич, минерит, потом лист железа. Здесь примерно, ну вот, рука, Рука держит. да, рука терпит, рука терпит, рука терпит. Причем, да, если взять, что столько пропарились. Ну, то же самое. Нету пирометра, нам не померить, но рука терпит. Вроде не критично, ничего, все хорошо. Но это все Могу тис. шарнуть сюда. Это все тис. Там шишки. По поводу заливного для опушки, ну, честно говоря, мне легче наливать туда. Я особо попробовал, конечно, ну, я примерно, закладывали вот он здесь, выход пара. И здесь мне удобнее было проливать прямо туда. Чуть-чуть мы закрыли вот этот металл, здесь немножко камней, но чем еще удивила печка, нету от нее жесткого излучения. Во всяком случае, мы топили вот дровами вот этими сухими, огрызками, да, такого жесткого излучения не было. Но если поднажать, конечно, там заслонками, можно сделать и сауну. Но пив выручает, конечно. Да, по поводу того, что там под порталом отверстие, которое непонятно, мы притоком не пользовались. Он был у нас во время бани перекрытый. Ну и опять же, положили туда просто деревяшку и попробовали чисто ради эксперимента. Достаешь ее через час, она Да. совершенно холодная. Она до сих пор не нагрелась. То есть она совершенно холодная. Это даже не это чувствуется. надо будет показать. Да. Ну, по поводу полочков,
это... Да, неудобно мне было, ну ничего, это- да, ничего страшного. Косяк. Верхний свет мы выключили, потому что он сейчас и так все новенькое, свеженькое, светло. Оно лишнее было, нам хватало этого. Контраста мы не делали, потому что полы не проливные. Там у нас лежит, у тебя лежит Ну, утеплитель, вата. там какой-то, поэтому мы решили, Но что... с нас текет, вот полы, видите, сырые. Ну, Посмотрит, завтра Алексей утром придет, мы сейчас подкинем, высохнет, не высохнет, будет интересно, конечно. Окошко вот открывается, все хорошо. Не, понятно, что сейчас печку подкинем, пусть это все Да, это будет до завтра. Проветривается, сохнет. Так, ну и давайте я, наверное, скажу, хотя я тут уже наговорил. Дайте я красочусь. Да, по поводу моментов. Сразу не обратил внимания, но обратил, конечно, не уделил. В моечной розетка. Можно вас перебью? Но дело в том, что ты ее потрогай, а она на самом деле сухая. То есть Не сколько буду, человек не по- буду, не буду. Нет, именно вот, ну, я ходил специально Нет, я не говорю, что это плохо. Я говорю, Вот, что она вот, совершенно- обратите внимание, розетка в моечном отделении. Она совершенно... Но более куда-то надо подключать. Конечно, если очень сильно заморочиться, можно через какие-то переходники, удлинители А окно, вывести на окно, автомат. Ладно, все, нет, я ничего не... Ну, я я же без просто- претензий, я просто Ну, говорю. я понял. Окно, оно открывается вовнутрь, а если вот такое здесь... Может встреча Да, произойти. да, может такой неприятный момент произойти, поэтому окно можно было сделать, если оно здесь вот находится, просто открывается наружу и все. Раз открыл и обратно закрыл. Ну, это так, чтобы такого не было. Что еще? Тут вентиляшки, покажу. Да, там и там. вентиляция там и Чтоб вот там. продувалось на сквозное помещение. Веники. Это веник. Благодарочка ребятам от бань, которые собирали. Это веник. От провеник. Даниил. Покупали у него. 2 точки Мега Парнас и Мега Дыбенко. Провеничек. Смотрите, можете по промокоду директор бани по какому-то там скидочка немного будет. Вот такая вода после веников. И этой водичкой сейчас бы помыться. Ну и вот еще вентиляшка так стоит. Ну, вот. Что еще? Ну, вот так все хорошо. Для домашней баньки это очень шикарно. Очень. Очень. Леха заморочился. Но честь хвала. Теперь пускай тут сам разгребается все. Ребятам Сергею Геннадьевичу, ТИС, Пермь, большой респект за обратную связь, потому что были на связи, отвечали оперативно, проконсультировали по поводу тут хомутов, как все. Потому что, честно говоря, ну, даже для меня я не пользовался никогда, тем более Леха, он где-то услышал от брата, и поэтому все вот это так произошло. Это, кстати, термовагоночка, вот таким цветом. Структура дерева видна, не в темную, вообще не в темную, а вот таким цветом. Ну, блевасту. Его обшить маленько. Я им сказал: Леха, деревом обшей, березкой, полубревном так сделай, а обкали. На что-нибудь посадить, и будет возможность. И будет вообще шикарно смотреться. Но я думаю, он наведет уют, и здесь будет вообще в следующую баньку. Через некоторое время будет все по-другому. Подожди. Логическое завершение банного вечера. Чай. Юрий, Пирожки Ирина, со Леха. сливовым вареньем. Что же это такое? Когда же это такое? Ставил сало, то пироги. Смотрите, это все. Как же я похудею, да, скажи? Нет, мы не будем худеть, мы будем, наоборот, употреблять это все. Счастливого вечера. Посмотрим, что это за хрень. Вот этот куст. Проверим сегодня его в бане. Подожди, Лех, подожди. Ну, что, сегодня второй тест небольшой, да? Это столько золы было после 8 часов, да, или 9, сколько мы топили? Долго топили. Да, вот всего вот золы. Я думаю, больше будет. Сегодня еще денек. Здесь уже такой уютик. Появились некоторые элементы декора вот такого. Банька Лехи. Ну, это вешалочка тут.
Что еще тут у нас появилось? Леха даже сейчас продемонстрирует. Ага, дровинчик вот такой он сколотил. И покажи, Лех, тут что-то такое у тебя. Где она? Не вижу. Чего? Так. Стеколышко. Просто ярко намывается. Так, вон, Что? ноу-хау, сейчас покажу. Опять куда-то убежал? Сейчас, она у меня на улице вынесена. Ясно. Не болтал. Видишь, вода чуть-чуть копится, я не знаю. или- Шаловливые руки. Не от скуки. Сделал такие приблуду сгон. Давай показывай, ладно, все понятно, убирается. Вот, дворник. Что, как? Саморез. И саморез. И И всё. труба водопроводная. ПНД. Да? Все. Вот и все. ППФ, не ПНД. Вот и работает. Раритетная рукавичка. Это я даже не помню какого года. От тепловых, суховых, с легким паром. Подогнал я тут в баню. Пускай будет. Ну а что? Много надо ей, что ли? Я фиг знает. Может, спички еще такие лежат там в бане, сыревшие. Не чернеет спичка, нет? Да, фиг оно почернеет. Дерево-то не почернеет, тут не такая температура, тут просто температура может. Ай, жарко, жарко, жарко. Тащи бумажку, попробуй бумажку. Да где бумажки нет такой? Черные. Зачем камни мы не будем ложить? Ну все хорошо. Вот за час, правда открыто, все открыто. С ящика не пахнет. За час, ну короче, баня готова. Все на распашку сейчас. Да, какой-то вот Есть привкус сегодня что-то, есть. посторонний какой-то вообще. Непонятно что. Пока мы забыли в первый раз упомянуть вот про эти, про порожки, Лех, говори. Ну что, интересные штучки. Во-первых, нержавеечки, смотрите, как смотрится, это раз. А во-вторых, у них все-таки кажется мелочь, но на самом деле у людей как продумано, да? То есть, что здесь, что там, скосы внутрь в мойку. В мойке поддон, соответственно, даже если дверь конденсирует или вот влага какая-то, все стекает в поддон. Плюс симпатично, во-вторых, пороги не гниют. Ну да, вот сейчас, чтобы видно было так. Да, вроде так-то ну, думаешь, все мелочь, а из таких вот мелочей складывается. Вот наклончик, вот видно на этом. Да, так наклон хороший здесь такой, да? Ну да. То есть влага будет уходить. Конденсатик же, двери стеклянные, мало ли, и все, текет на поддончик, уходит в моечку. Да. Леша довольный? Очень. Очень. Сейчас еще погреемся, попаримся, тогда будет. Вот. И стекло в этот раз уже получше себя ведет. Уже не так засралось, как в прошлый раз. Ну, в прошлый раз с шивером. Ну, запах какой-то посторонний есть. Еще выгорает непонятно. печка, потому то ли что- от печки, то ли... Есть, от Открыли печечки всё на маленечко. проветривание. Сейчас проветрили, вроде уже... Ну, и в принципе за час вот баня у него готова. Не сказать, что прямо так уж я жарил там. Причем топил практически одной осиной. Как Леша затапливает баню, сразу активизируются соседи напротив. Гаснет свет у них в окнах, и они устраиваются. Кто семечками, кто, наверное, с чайком. И подсматривает, что тут происходит в новой бане у Алексея. Вот такая свежесть. Изотов, ты где? Пишите в комментариях, правильно название или не очень. Это лицо делаем. Денег нет, но вы держите. Это я уже язык заплетается, конечно, господа. Ну, спасибо всем. Дальше будет что-то интересное происходить с баней или какие-то новости будут, конечно, постараемся снять и все это выложить. Все, всем спасибо.